необходимо достаточное количество часов сна для человека, чтобы он нормально себя ощущал и функционировал. А нормальное количество часов сна у каждого свое, и оно бывает, ну, все по-разному. То есть есть короткоспящие люди от 4 часов сна, есть длинно спящие люди до 12 часов дня. И вот этот вот Не раздел таких знаю. 4-12 часов, это у нас среднестатистическая норма для землянина на нашей планете. И, соответственно, это будет варьироваться от того, какое у него гендерное соотношение. Как спали у него бабушки, дедушки.